раз и цель типа, повтор на обновление. Я уже начинаю шарики трогать. Так, розовые, фиолетовые есть, голубые есть и зеленые есть. Дальше арома розовые, белые и фиолетовые. фиолетовых я же ты не бачила. Тут можно машину поводить, хотя тихо поспать не можно, но она. Так, я пока свою на тут оставлю. Вот мне волочка понравилась, типа деревянка. Ну, ладно, надо тоже использовать идти в доме. Ну, мы машину мы подавили, туда даже есть какой-то проходик. Куда мы идем? Угу. Ой, упали. Ну, короче, мы вышли на главную улицу, и можно с ней уйти опять наверх, до больницы. Тут можно посадить, посадить, отдохнуть. Тут дальше можно... Это уже у охранника такая штучка есть. И рация. Дам, например, кому-то сказать «Привет!» Первый, первый, второй. Смотрите, даже не работает все ждала. Там, там для людей. Дальше Д рыбка. Д рыбка разработчик Д рыбка. Тут можно постоить Бабушка, вам, конечно, она прям красивая. У вас свитер такой, но юбка мне вообще не зашла. Свитер красивый, юбка нет. Дальше. Можно туда побалакать, а тут можно водичку попыть. Такой мне очень нравился. И музыка тоже. такая. И на больнице сама красиво. В, в стиле, стиле своем. Красиво. Капельница можно взять. Куда-то анестетика. Где наполнитель для капельницы? д Ладно. Еще у меня вопрос до Outer тоже. Вот тут можно послушать людину. Да. Вот все, надо положить и слушаешь. Но вот это что? Ты что, пол слушаешь? Я не понимаю. Ну ладно. Дальше. Ого. Да тут прям богато этих штучек разных. Интересно. О, футболка. Прикольно. Так, это что-то непонятное? Что непонятное? А тут, короче, все для меня непонятное. Ну ладно. Дальше тут, тут бинты даже, я бы сказала, для руки и для кости. Короче, не знаю, футболочка прикольная. Так, я и короче, тут оставлю, нам мне пока не надо. Дальше, тетенька, у вас? юбка чипа, красиво, не знаю. Это что за аппарат такой? Ну ладно. Странно, что. -то. Дальше. О, скел... скелетон. Прикольно. Ну ладно, все, идем на другой этаж. Ну хочу на третий попасть. Чего не за на третий? Э, алло, нечестно. Ну ладно. Даем в следующем обновлении третий этаж. Так, моя коробочка, тут ее ткань нема, а просто моя коробочка тут есть. Такая ну, кошменова. Тут а, хочу, увозить меня на скорой, например, дальше. Капельница, опять нема наполнения. Шоу ящик, Ничего нема. Понятно, короче, о, водитель у вас костюм. Ничего непонятно. Не, не Дальше. тут разные папочки, типа, кто пришел, то куда, кто карточку дав, кто не дав. Дальше, тут, -то... о, мои платья прикольные, это, для бели... Боже, беременных. О, ман... я сплю, у меня нога болит, у рука болит, у ничего не болит, я отдыхаю. Туалет, можно в туалет сходить, руки помыть и волосы помыть, ладно. Дальше, о, что у вас красивее? Тут -то тоже еще раз плата. тоже можно нога можно рука у можно ничего не болит, а сердце можно болит все. Дальше кофе можно попить, Так вот у меня есть чашка есть, а кофе нет, странно, ну ладно. Где мой кофе, алло, либо чай хотя бы, либо чай, ладно. Дальше для оп операционной, тут еще есть у тебя. не, не понятно, как называется, короче. Так, операционная, что у нас тут есть, И какие у вас кофточки, мне интересно, либо свитер футболка красиво. Так, дальше операционная. Все, мы там собрали, мы на операцию делать нашу да. Дальше, так, мы на... Тут, типа, бо... Короче, чтобы воздух мне не подавало. Ну, тут все. Дальше мы сейчас... А, ну да, просто все. Сейчас... О, тут еще матка есть. И перчатка. Ладно, ну, сейчас передавится сам пак. Бесплатный. О, все, вы такой. Тут три костюма для лекарей. Я думаю, статистики врачи, типа, вот так вот. Так, я тут и все уже. Так, це, я думаю, такие детский врач. Це, ну, это подростковые, я думаю, типа. А це прям для малышей-малышей. Тоже костюмчик. такой. Ну, мне больше мало нравится. Так, хочу штуку надо снять. Ну, все, всем пока. Мы подавим с обновление обновления больница.